Чихание со скоростью урагана. Представьте, что внутри вас скрыта настоящая сверхскорость. Когда вы чихаете, воздух вырывается из ваших легких со скоростью до 432 км в час. Это быстрее, чем гоночный болид Формулы-1. Но вот что еще удивительнее. Чих– это мини-взрыв. В этот момент ваш организм работает как мощнейший защитный механизм. Глаза автоматически закрываются, и да, их невозможно держать открытыми. Сердце на мгновение останавливается, а ваш мозг даже отключает слух, чтобы защитить вас от перегрузки. А теперь самый шокирующий факт. При одном чихе разлетается до 100 тысяч микрокапель на расстояние до 8 метров. Именно поэтому в старину люди верили, что душа во время чиха может вылететь из тела. Так что в следующий раз, когда вы чихнете, знайте, внутри вас скрыта сила, которой позавидовал бы даже торнадо. А вы знали об этом? Делитесь в комментариях.